Действительно, те факторы, которые вы отметили в вашей презентации, имплементация нового уголовно-процессуального кодекса Украины, которое являлось, принятие которого являлось обязательством Украины при вступлении в Совет Европы, очень важно для Совета Европы. И в этом плане то сотрудничество, которое происходило в рамках поддержка реформы уголовной юстиции в Украине, которая имплементируется с 2012 года, очень важна для, для нас. И главное, она очень результативна. Вы правильно отметили, что был создан квалифицированный сильный пул адвокатов бесплатной правовой помощи, которые мы, Рада Европы, независимые эксперты Рады Европы считают, что они являются так называемыми Of change, агентами изменений в а, сфере уголовной юстиции и распространяют знания в первую очередь про конвенцию, европейскую конвенцию про права человека и способствуют правильной имплементации нового уголовно-процессуального кодекса. И мы считаем это серьезным достижением в первую очередь системы бесплатной правовой помощи и а, реформы уголовной юстиции в целом в Украине как раз эти результаты для нас являются, так сказать, поводом для того, чтобы запустить вторую фазу проекта, где непосредственно одним из бенефициаров будет как раз система бесплатной правовой помощи. Мы будем поддерживать и в дальнейшем эту систему, продолжать обучение адвокатов, поддерживать порушение институциональных возможностей.